Видите стекло? Ё-моё, мишки. А что он лежит? Он лежит, кушает. Стой. Медведи. Я так вблизи вообще ни разу не видела. Видите? Да, Михалай! что-нибудь дадим. Ну. Есть печеньки. Держи. Михалай! Они прикормлены. Тут вообще лежит и не пофиг. Михалай! Как дела? Михалай! На печеньку. Да. Ебать он мои печеньки любит. Бежай, бежай, бежай. Саша, не надо. Закрой окошко. Ой, Саша, Саша, Саша. А этот, смотри, встречка-то едет. Я вижу. Этот лежит, Ты кушает. моя-то. Привет, Мишка! Как дела? Красавица. И похер, мать. Че?